нас предельно впустую. Выполнить договор, подписать с нами о передачи Мы хотим получить свои квартиры. Подписать о прием подписанные с обоих сторон, а не с одной стороны. Все, нам больше ничего не нужно. сейчас они заставляют первую очередь подписывать, что никаких претензий вы не имеете ни к созданию СВБ ни к договору с ЖЭКом, нет это вообще, никаких претензий вы, имеете. вы, вы, вы не имеете. вот на На начальник охраны. Покиньте по территорию. Почему? Потому что частная территория. И вас сюда не зовут. Вы занимаетесь публичной да. деятельностью. Здесь, здесь, здесь же вы же сюда зашли? Я объясню. отдел продаж и хотим поговорить с теми людьми, которые продали нам квартиру. Вот такой делегации Да, хотим. Да. Да, да, Ничего страшного. Мы попадем представителей. Да. Вы нарушаете. Вызывайте полицию. Вызывайте. Полиция уже есть сейчас еще Пускай приезжают. Представьтесь, надо. Секунду, стойте.

Почему избегает с нами встречи директор компании с которым мы заключали договор? Ну, я не могу сказать, что он не избегает встреч. Ну, три месяца жить. я не могу к нему попасть вообще никак. Три месяца Он все время занят, еще что-то там. Да, залит, но, особо, когда, но акт же я подписываю занят, с директором да. или с оповноважной особой. Никто ни, ни разу не пришел директор, ни директором, ни полноваженную особу хотите с Арсением Николаевичем? Ну, Попаду. это, Или? он же директор компании, которая забрала мои деньги, правильно? Ну, не забрала, вы сами. <г Rio> Я <оплали>. сам, да. Конечно. <гал> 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 Ну, Завтра 50-50 години чергову частину. Скажете цей номер, вам скажуть, на кого розписаний даний матеріал. Хто займається, виконавчий даного матеріал. Ну і в подальшому вже з дякуємо. Дуже, Дуже дякуємо.